Всем привет! Меня зовут Санек, и сегодня я расскажу, как правильно набрать воды в колбу с первого раза, даже на незнакомом кальяне. Для начала надо понять необходимый уровень воды. Низ шахты должен погружаться на 2 см в воду. Теперь вставляем шахту в колбу, откручиваем верхнюю часть и в таком виде ставим колбу под струю, чтобы вода набиралась через основание, до тех пор, пока не наберется необходимый уровень. Вот и все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!